Ну, для 14 лет это нормально. Сейчас хотя бы ориентировочно сколько их всего? Не знаю. Или Моя как, мама... обы как обычно, полка в доме, да, полностью? Нет, не полка. Моя мама старательно развешивала медали на ковре. Я их, я их три раза все снимала и устраивала шкандаль. Ну, теперь она поняла, что это бесполезно, не развешивает, все в кучке пока что, может, когда будет свое жилье, может, я что-то уже сделаю. Там. Сейчас пока кубки выставлены, кубки, международные медали, там, наградные дипломы деревянные. Так, я этот вопрос обязан задать, но это сразу говорю, это не мой, это такой расхожий, общепринятый. Э -э, гребля – женский вид спорта или не женский? И вообще есть женские и не женские виды спорта, с вашей точки зрения? Ну почему-то все всегда, все всегда кричат, что силовые виды спорта – это не женские. Ну, во-первых, у нас не силовой вид спорта, циклический на выносливость. Поэтому, ну, это с точки зрения мужчины, ну, раз он есть этот вид спорта и им занимается такое количество женщин, девушек, то он имеет место быть. И в нем ничего нет такого предусудительного, как для... Ну вот, пожалуйста, вот разве тут скажешь, что здесь повлиял спорт на красивую Фигуру, красивую девушку. Нет, но ну, повлиял, но в лучшую сторону. У меня жена мастер спорта, тоже прекрасная теща, заслуженный тренер Украины. Это один из первых тренеров, из лучших тренеров ее, Раиса Васильевна Бессонова. Я не вижу в этом видом спорта запрет для девушек. Это очень гармоничный, красивый вид спорта. И как и все виды спорта... Селекционируют именно тех спортсменов, которые нужны для этого спорта. То есть, если ты играешь в баскетбол, то значит, что ты будешь высоким. Просто происходит естественный отбор. Точно так же и здесь. Соответственно, и девушкам приятнее быть, они высокие, стройные. И ребята такие же самые высокие. Поэтому они в этом виде спорта себя выглядят достойными на фоне высоких ребят. Они не комплексуются своим ростом. Они наоборот считают, что вот это. Самое, что есть красота. Это в моей точке зрения. Что хочет сказать, Лена, пусть добавит. Ну, женский мужской вид спорта, можно то же самое про футбол сказать. И. Ну, Тогда уже про танцы. И про танцы, про, про что угодно. Не, я считаю, что нет такого. Ведь девочки и боксом занимаются, как ни странно, и тяжелой атлетикой. Ну, да, тяжело. Ну что, мы же женщины. Нам надо терпеть. Павел Михайлович, тогда вопрос к вам. Сколько вы уже тренируете? Сколько я работаю Трень, да. тренером? Ну, тренером работаю с 1984 -го года. Я сейчас объясню, почему я это спрашиваю. То есть я так понимаю, что вы работали и с мужчинами, и с женщинами как тренер? Да. С кем сложнее? Ну, как сказать? Вообще разница есть? Ну, в эмоциональных значит, получаешь больше удовольствия, когда тренируешь женщин, девушек. Они более эмоциональные, они относятся к тренеру с большей теплотой и получают отдачу, когда человек выигрывает, с большими эмоциями. Ребята, они с ними проще работать, но эмоций таких не получаешь. Ну, как солдаты, они считают, выиграли, это они должны. А девчонки этому искренне радуются. И свою радость. Ну, воплощает в слезах, в обнимании, в поцелуях. И так искренне это, что хочется продолжать эту работу и дальше. Так, ну хотелось бы, конечно, и дальше приятно, но тем не менее, проблемы какие-то есть у этого спорта сейчас в Украине, в Николаеве, конкретно у вас, Лена? проблемы большие во первых с финансированием потому что инвентаря катастрофически не хватает спасибо большое нашему губернатору круглову за то что он мне помог с лодкой и я, у меня теперь есть возможность нормально тренироваться самостоятельно а так ну, проблема в отсутствии залов и ну, инвентарь для, молод, для молодого подрастающего поколения это ну, тяжело с этим справляться и мне кажется еще большая проблема в, в медицине Потому что каждого спортсмена нужно обследовать в физдиспансере. А приходишь сдать кровь, 20, 50 человек приходят, у них 10 проб. Ну что делать? Прийти на следующий день, там будет 70 человек. То есть в этом тоже проблема. Ну и еще проблема, конечно, в подрастающем поколении, потому что дети не хотят дышать свежим воздухом, не хотят вести, вести активный образ жизни, лучше посидеть за компьютером многим. Поэтому проблемы со здоровьем. Проблем много? Слово да, Павел Михайлович. Как вообще дети идут в этот спорт? И что-то поменялось вот с 1984 -го года? Дети изменились? Ну, как сказать, изменились дети, больше стало больных детей. То есть набирать детей в школах стало еще намного сложнее, чем это было раньше. Раньше, я помню, в учебнике фотография грибца и простого человека, где такой стоит высокий человек с веслом и надпись о том, что академическая гребля развивает все службы мышц. Очень мало рекламы для детских школ у нас, Ну хотя у нас в области, это одна из самых лучших областей, в которых почти, почти развиваются все виды спорта, но у нас единственный, один из единственных видов спорта, в которых дети могут приходить бесплатно и денег никто не берет за обучение детей этим видом спорта. Ни копейки, никто не берет никаких взносов ни на что. Наши вот тренеры все работают с детьми бесплатно. Вот, к сожалению, время подходит к концу, поэтому последний вопрос, тоже такой странный. Как бы я понял, что в олимпийском виде спорта основной это олимпиада. И тем не менее, ближайшие планы? М -м ближайшие планы это готовиться целенаправленно в одиночке, доказывать свое место под солнцем. Да, под солнцем. И участвовать в чемпионате Европы, чемпионате мира, также в универсиаде. Ну, это будет как бы первым этапом подготовки к Олимпийским играм. В этом году что? Что-то есть, какие-то соревнования большие? Вот, этим я, назвала. вот я назвала. Это все чемпионат этим летом, да? Европы, универсиада, чемпионат мира. Будет большая конкуренция? Вот Безусловно, именно. даже на украинской арене у нас всегда большая конкуренция. И даже не то, что выиграть, попасть в призы очень тяжело. Ну, будемо старатися. Тренерам не допомогу. А нашим глядачам я нагадую, що в гостях у нас була чемпіонка світу з академічного віслування у закритих приміщеннях. Учасниця Олімпійських ігор Олена Буряк та її тренер Павло Пришутов. До побачення.